Автор неизвестен. По ночам надрывный кашель слышим. Старенькая женщина слегла. Столько лет она в квартире нашей одиноко в комнате жила. Письма были, только очень редко. И тогда, не замечая нас, все ходила и шептала: детки, вам ко мне собраться хоть бы раз. Ваша мать согнулась, постарела. Что ж поделать, старость подошла. Как бы хорошо мы посидели рядышком у этого стола. Ведь вы под этот стол пешком ходили, песни пели до зари. А теперь уехали, уплыли. Вот теперь и собери. Заболела мать, и этой ночью телеграф не уставал кричать: дети, срочно, дети, очень срочно! Заболела мать! И тогда из Киева, из Риги, и отложив во времени дела, дети собрались. Но очень жаль, что у постели, а не у стола. Гладили морщинистые руки и волос серебряную прядь. Так зачем же дали вы разлуки так надолго между вами встать? Неужели только эта телеграмма привела вас к скорым поездам? Слушайте, пока у вас есть мамы, приезжайте к ним без телеграмм.